Всем привет! На самом деле архивное видео. Нашел его случайно 26 февраля 2020 года. Как известно, год назад практически прикупил дачку. И хотя купил ее в январе, по-моему. Ну вот, январь, там пока одно, пока другое, там зима. Ну вообще как бы все замерзшее. А в феврале первый раз вот появился я на дачке и решил распалить камин. Тяга оказалась хорошей, туда дымок прям так всасывало. Промерзшее помещение и замерзший вообще дымоход. Вообще все холодное было. Ну, хоть это и не сильная уж уже зима, февраль, но все-таки в прошлом году в феврале стабильно держался ноль, поэтому не очень-то сильно оно разгоралось. Еще, судя по всему, дровишки, то есть ничего не подготовлено, она стояла пустая, дрова какие-то были заложенные, непонятные, набрал каких-то щепок, сухих полешек, как мне казалось. Ну, как видим, не особо-то получалось, что-то он не особо горел. То есть бумажек я туда насылал. Ну, такой вот опыт первый. Сейчас, кстати, совсем по-другому разжигается. Уже набил руку, уже знаю принцип. Из опыта можно поделиться. Я, видимо, сходил куда-то за бумажками, за дровишками. То есть вот это время, когда меня не было, я, наверное, посвятил тому, что пошел искать, чем же тут его распалить. Нашел какую-то картонку. И должен сказать, что вот если... Не знаю, ощущения, конечно, субъективные, но ощущения открытого огня, камина, а не печки, они мне лично больше нравятся, чем просто печка. То есть, если бы, допустим, у меня была печка или камин, выбор, то вариант камина, он менее предпочтителен с точки зрения обогрева, но так как это дача, а не жилое помещение, ну, в плане жилья, то я бы выбрал камин, потому что все-таки камин позволяет получить эстетическое наслаждение, вот реально. А печка, ну, печка что, натопил, тепло. Практичная вещь, конечно, но поэтому, учитывая то, что это все-таки дачный вариант, не собираюсь, не было планов и нет разобрать этот камин, как многие делают, и собрать там печку, потому что печка все-таки хороша как отопитель, но нету эстетического наслаждения у печки. Хотя, наверное, можно создать печку с большим таким каминным порталом. Ну, в общем, вот что-то пошло гореть. Вот это натуральное тепло от дровишек горящих. Ну, сейчас-то уже это все не так происходит. Это вот первый розжиг, еще раз повторюсь, да, что под рукой было, то, собственно, и пытался распалить. А ничего не было, там все стояло после зимы, никаких запасов специальных таких дровяных не было. И все из подручных материалов пришлось. Но было очень интересно, потому что, ну как, вот с удовольствием этим занимался. Но так как я не могу не снимать, то, конечно, я это тоже заснял. И на долгий год отложил. И сейчас вот на компьютере ковырялся, разбирал папочки и смотрю, лежит.
лежит и не востребована. Так вот, интересно, потрескивающие дрова – это вообще какая-то экзотика в нашей жизни. Вот видите, как сложно оказалось разжечь первый раз камин. Ну, никак он не хотел гореть. То есть все сырое, холодное, труба леденелая. Поэтому с какой-то там 5-10 попытки даже эти тонкие щепки еле-еле-еле разгорались. Ну, в общем, все в конце концов удалось. Поэтому всем нам мера тепла, взаимопонимания и хороших эмоций. А горящий огонь – это одна из лучших эмоций. Всем удачи, всем пока. Хорошо греет. Да. Шикардос просто. Разгорелось, а? Аж тепло. Супер.